Это мой город. Я здесь живу. В городе много больших домов и зеленых скверов. Я люблю свой город. А это я. Я люблю гулять и играть в футбол. Ой, что это? Грязное облако закрыло все небо. Оно проглотило солнышко облако проглотит всю планету. Нужно срочно бежать за помощью друзьям. Я побежал. Что случилось? Я рассказал ребятам, что грязное облако крокодил может поглотить всю нашу планету. Что же мы сможем сделать? Мы же дети. И тогда мы составили план. Как мы можем защитить землю от гибели? Убрать в речке мусор. Убрать вокруг школы. Сделать скворечники. Может, покормить первых птиц весны? Мы с ребятами сделали кормушки и пошли кормить птиц. Птички уже ждали нас. Снег спрятал весь птичий корм. Поэтому птицам тяжело зимой. Мы, люди, можем помочь им. Затем мы убрали территорию от мусора. Его оказалось там очень много. Люди не загрязняйте планету. А чтобы остановить реальное облако, мы решили пойти к директору завода. Попросить директора завода, чтобы газы не упускали. Надо заботиться о природе, чтобы, чтобы не загрязненный чтобы он перестал выпускать газ, а то мы можем заболеть. Директор завода выслушал нас, подумал, и трупы перестали дымить. Вывернуло солнышко и напели птички. Мы спасли наш город. Давайте спасем нашу планету!